Весна идет полным ходом, но в марте погода очень изменчива. Вот вдруг завтра опять метель будет. Да, все может быть. А я хочу тебе сказать, что опять метель будет уже сейчас. Да, ты права. Опять метель. Именно так называется песня, которую исполнит учащийся студии «Соловей», лауреат международных конкурсов, участник слепых прослушиваний «Голос Дети-3», актер музыкального театра «Айвенго» Артем Ковальчук. Встречайте! За тобой не закрывать дверь. Я живу уже который